Поговорим про БДСМ в автомобиле. Fuck you. Менять ремень в автомобиле – это тот еще мазохизм. В некоторых случаях даже необходимо разобрать половину подкапотного пространства. И чтобы его не приходилось часто менять, нужно использовать качественные хорошие ремни, которые сделаны из натурального каучука и прошиты специальными нитками. Например, ремни Avantec удовлетворяют всем этим требованиям и по сроку службы сопоставимы с оригиналом. Свист под капотом бесит весь день, вот тебе Avantec ремень.